Опасность на работе, безопасность. В быту сотрудники госслужбы по ЧС провели профилактическую лекцию для 200 бойцов спецподразделения «Гепард». Мероприятие организаторы приурочили к началу нового учебного года в Запорожской воинской части внутренних войск МВД Украины. Тема комплексного занятия, которое запорожские спасатели провели для сотрудников «Гепарда» – мира безопасности во внеслужебное время. Впрочем, как говорят в руководстве полка, за его почти 20-летнюю историю никаких серьезных нарушений правил безопасной жизнедеятельности здесь не было. Но профилактика, считают силовики, никогда не повредит. У нас каждый год начинается с так называемых «мир безпеки», нагадывания «мир безпеки». Это учебный период, без этого ни, один, ни одно мероприятие учебного периода не проходит. То есть всему личному составу нагадываются меры безопасности при разных условиях выполнения служебных задач. В этот раз сотрудники Запорожского управления госслужбы по ЧС ознакомили личный состав «Гепарда» с основными правилами безопасной жизнедеятельности как в быту, так и на отдыхе. По статистике чрезвычайного ведомства, только с начала нынешнего года в области произошло 54 пожара, на которых погибло два человека и еще столько же травмированы. Специалисты утверждают, именно в осенне-зимний период увеличивается количество пожаров, спровоцированных небрежным обращением с обогревательной техникой, нарушением правил использования газового оборудования и перегрузками электросети.